Ушах надо подвести, ребята. Ушах
кто-то вытащил, вот, тоже это может быть, вот, если вы знаете, вот, пишите мне в комментариях. Может, и видите, вот, вместе, кто, вот, напишите мне, наверное, вот, кто же может вытащить. Кто же мог сделать такой добрый поступок? Ай, нога его, и нога. Так, опять нога что стоит у меня. Я буду задвигаться. Так. Вот мне сюда болит. Ой, ну нога болит. Ай, жестко. Ай, как, блин. Может, мягче по воде поставить. Давайте, блин, продолжу. Сами сделайте вот такую рисунку ко мне. Сейчас я вам покажу. Ну, так не так бывает. Так, мы уже почти сделали Осака. Так, посмотрим так. Вот так вот. Так и сделаем. Вот, ну да, чуть-чуть потом, когда у меня уже нога будет болеть. Вроде как вы видите, становится лучше. Ну да, чуть потом, когда мне нога перестанет это. 5 минут спустя. Да, девочка, посылка 1 в 9, мне теперь все, но уже ночь, ребят, но уже ночь. Так, всем повысим вам кроватку без света. Зомбик, зомбик. Так, потом как потом получается. Блин, тут не мешает. Там такой будочка, ребята. Так вот, так, там. Ну, блин. Мне нужно было весело. Лишние сотрудники лишние. Везде все такой как хороший домик.
Сейчас у нас, конечно, наш хоригер вот это вот, ну, видите, что я делаю без пара. Ну, как бы, что необычно, да, будет? Ну, как бы необычно будет, что было, чем магия. Да, он обычный, как необычно, не ожидать, что. Если делаем так, типа, нажмем, бам, а тут 200. Ой, вот никак не ставили. Почему нам нужно выигрывать? Это, конечно, совсем же у меня такой телефон, у меня там выходят разные вещи. У нас будет специально вход на крышу, вот, наверное, самый блок. Что взяли это там на крыше, мне всем покажу. Параметры, да. Вы там видели, там есть такие вот, видите, есть такие вот, я вот, ну, картинку, например. Сейчас мы ее снимем, опять это лицо. Оп. И ко мне так, сейчас мы возьмем куда мы идем. Там с картиночкой будет. Кажется, такая тоже не подойдет. Это не такая уж и ужасная. Такая прикольная, я уже ходила, не такая не пойдет.
не понял, почему, что там? What the fuck? Ну, эти вещи? Чем продолжили разложить, потому что это тоже. И одна этажа. Сюда. Наверное, все-таки вот спать я тут буду. Кстати, лучше посмотрите, продолжить немного еще поговорить. Ребят, как вы видите, жив-здоров. Значит, самую ночь мне чуть не хочется, он тут бандит ходит. А не все все-таки нога все-таки болит. Все-таки болит нога-то. Опять что-то болит, опять что медленно начал ходить. Что последний доктор сказал? Ну, когда мы еще в городе были, мне доктор говорит, что когда нога болит, то надо прыгать. Ну, давайте, ребят, мы чуть-чуть поспим. Хорошо? Поспим, хорошо? Ну, и продолжим. Ой, пацаны, мы увидели, ну, давайте я пошел спать. А когда мы проснемся, я вам скажу. Ну, потому что будем, ну, давайте как не спать. Так, тут уж не знаю, может сейчас спать, а может потом, а может не надо спать, ложиться. Ну, мы спать версим. И хе-хе, ребят, жив-здоров. Крепко стали. Хоть факт, что здесь тупая, что ли? Но потом мне еду надо найти уже откуда умираю, если это бомж. Ну вот, наш человек, так стал медленно ходить. Ай, нога, ай. Ну, все-таки даже попробуем зайти. Ай, больно.
притягивала. Фух, сюда тихо. Будем дать специально за надпись. Притягивает. Помогите. Помогите. Ребята, помогите. Поставьте лайк, кусик, поставьте лайк. О, спасибо. Спасибо тем, кто поставил лайк, кусик, я тебе выжил. Спасибо огромное. Больше так не будем, больше так не будем. Ребята, мы так не сами. Чего он потянет, вытянуть не могут. Сейчас он так сделает. Опять тянет. Кусик, ребята, ой, кусик, извините. Помогите, ребят, жмите лайк, кусик. Жмите лайк, кусик, жмите лайк, кусик. Вот все, видео подходит к концу, ребята. Спасибо вам, что поставили кусик. Спасибо огромное. Всем спасибо за просмотр. Ставьте мне лайки, ребята, я буду очень рада, ребята. Ставьте лайкушки вашему бомжику, ребята, бомжику в лесу, ребята. Обязательно подписывайтесь. Вы находитесь на канале. А знаете, ребята, какого давайте? Вы должны просто сказать, вы на каком канале? Даю вам фору 10 секунд. А я пока остановлю видео, я обязательно на канале. Я думаю, 10 секунд прошло. И, как вы думаете, Майнер Фреш, вот вы назвали Майнер Фреш, ребят. И тут у меня будут видосы типа, нубским, не нубским, ребят, а бомжовским, а сеттингсом, ребят. Тут, ребят, вам можно мне набрать много лайкусиков, ребят, я так думаю, что вы сможете. Ну, ребят, всем спасибо за просмотр. Ставьте, жмякайте вот на вот такой колокольчик. Вот такой колокольчик. Я вот так нажимаете, вот у меня вот так галочку идете, галочку так. Вот галочку идете, вы нажали. Не сколько ребят, вот такая красная кнопка, там есть такая. Такая вещь я вам покажу. Такая, вот так. Вот так, вот такая. Так, subscribe. Пожалуйста, субскрайбитесь, пожалуйста.